До чергової частини Ладижинського міського відділу поліції надійшла оперативна інформація про те, що в районі жд колії які ведуть на Ладижинську ТЕС, ходить людина, яка була в крові. В ході проведених заходів працівниками Ладижинського міського відділу було затримано особу, яка виявилася, жителям Одесской области 1991 года рождения. Я не хочу вам ничего сказать, я имею полное право, я вас не вижу, это раз, я не хочу вас видеть, я не хочу ничего никому рассказывать. Я сегодня даю воду, полностью, и до все. Нашли, установили личность, задержали преступника, и здесь, наверное, есть оперативная удача. Тот машинист, который в 20 километрах, от места происшествия видел по путям бежущего в на человека, сообщил вовремя. И опять же разосники поставили плечо и задержали, окружили той миссевости, задержали преступника. И под утро поступает другое сообщение о том, что найден второй труп в 7 километров от этого места происшествия. И благодаря тем собранным уликам позволило нам установить причастность его и к этому убийству.